Ребята, всем привет! Вы на канале Мультяшки-развивашки. И сегодня мы поиграем в игру «Том за золотом». Ребята, по просьбе наших подписчиков, сегодня мы проведем соревнование между Кибер-Анжелой и Супер Томом. Очень интересно, кто же из них сегодня станет нашим победителем. А вот и ежедневная миссия, ребята. Сегодня нам нужно собрать 2100 слитков. Ну что, вы готовы? Тогда вперед за золотом! Ребята, а вы не забывайте голосовать в комментариях за своих любимых героев. О, ребята, наш Супер Том немного врезался. У нас есть спасти, давайте его спасем. А вот и наша Кибер-Анжела в гостях у ковбоя Тома на Диком Западе. И отлично, ей удалось подобрать магнит. Теперь все золото летит к ней. А наш Супер Том уже успел подобрать защитный шлем. Отлично, он ему как раз сейчас не помешает. А вот и первый самолетик у нашей Кибер-Анжелы. Вот это удача! Давайте немного полетаем и попробуем собрать все золото. Ребята, а вы любите летать со своим героем на самолетике? Если да, ставьте лайк. Удвоение слитков у нашего Супер Тома. Неплохо. Ребята, а какая у вас самая любимая трасса в этой игре? Напишите нам в комментариях. Нам очень интересно читать ваши комментарии. Ребята, и напишите нам еще, каких бы героев хотели бы вы видеть в наших соревнованиях. И мы обязательно проведем соревнования с вашими любимыми героями. Ребята, посмотрите, наша Кибер-Анжела вырывается вперед и набирает уже почти 400 тысяч очков. О, ребята, ну вот, наша Анжела врезалась. Давайте спасем и ее, и дадим ей еще один шанс. Очень интересно, удастся ли Супер Тому догнать нашу Кибер-Анжелу сегодня. Давайте посмотрим, ребята. Ребята, а я вам хочу напомнить. У нас открыта новая рубрика «Передай привет». И если вы хотите услышать привет от нашего канала, то пишите в комментариях свою фамилию и имя. И мы обязательно передадим вам свой приветик. А наш Супер Том в гостях у гавайского Хэнка. Ребята, а как вам остров гавайского Хэнка? Если нравится, ставьте лайк. А вот и воришка енотик. Отлично, и 2 динамита подбирает наш Супер Том. А у нашей Кибер-Анжелы еще один самолетик. Отлично. Магнит у Супер Тома, неплохо. И, ребята, ему уже удалось набрать 500 тысяч очков. Но он никак не может догнать нашу Кибер-Анжелу. Но будем смотреть. В нашей игре все может случиться. Ребята, а каким героем любите играть вы в этой игре? Котиком Томом или кошечкой Анжелой? Или, может быть, песиком Хэнком или Джинджером? Напишите нам в комментариях. Ребята, не забывайте голосовать в комментариях за своего любимого героя. Отлично, а нашему Тому удалось подобрать самолетик.
И, ребята, отлично! Супер Том выполнил ежедневное задание. Ребята, а какое ежедневное задание сегодня было у вас? Напишите нам в комментариях. Ой, ребята, ну вот наш Супер Том врезался. По-моему, у него сегодня не самый лучший день. И наша Кибер Анжела тоже, ребята, провалилась в воду. Давайте смотреть их результаты. Итак, нашему Супер Тому удалось сегодня набрать 784 тысячи очков и 2200 слитков. А Кибер Анжела, ребята, набирает 889 тысяч очков и 2100 слитков. И сегодня она становится победителем наших соревнований. Ребята, а вы нам напишите в комментариях, кого вы считаете лучшим игроком сегодняшних наших соревнований? Супер Тома или Кибер Анжелу? Ставьте свои лайки, пишите комментарии и не забывайте подписаться на наш канал. Мы всегда рады новым друзьям. Всем пока-пока!